Gurave Guru Chandraya Radhikayai Tadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaha Vanchakalpadarubhischa Kripasindubhyaevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shri Vasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So I want to thank Bhakti Vigyan Maharaj and all the devotees here. Я хочу поблагодарить всех преданных, которые собрались здесь. И Бхакти Вигьян Махарадж. И Адити Дукха Прабху за его замечательные баджаны. I told Maharaj a few days ago, I said, I don't know if he wants to translate this, but I said, Maharaj, I take the dust of your feet thousands of times over. Я сказал Махараджу несколько дней назад, я беру пыль с ваших стоп тысячи раз снова и снова. If for no other reason than just because you brought Aditi Dukkha Prabhu here. И если бы на это не было каких-то других причин, то хотя бы потому, что вы привезли сюда Aditi Dukkha Prabhu. I learned something in the last few days what kirtan's really all about. Я очень многому научился за последние несколько дней на его киртанах. So now is a very difficult time. Сейчас у нас очень сложное время. We've had such wonderful association for the last few days. В течение нескольких дней у нас было замечательное общение. And now it comes time that we have to say goodbye. И пришло время расставаться. We've been speaking the last few days about the faults of Krishna. В течение нескольких дней последних мы говорили о недостатках Кришны. And I have to tell you something very honest. Krishna is a very dangerous person. Я должен честно признаться вам, Кришна очень опасный. In Vishwanath Chakravarti Thakur's Krishna Bhajanamrita, Krishna Bhavanamrita. He describes. В Кришна Бхаванамрите Шрила Вишванатха Чакраварти Такура он говорит. That every day, Maharaj was speaking about this a few days ago. Every day, Krishna goes to the forest. Махарадж рассказывал об этом несколько дней назад. Каждый день Кришна отправляется в лес. And it's a very dramatic episode. И это очень травмирующее событие. When he goes to the forest, Nanda and Yashoda and all the elderly residents of Vrindavan, they follow him. Когда он отправляется туда, все обитатели Вриндавана, пожилые обитатели Вриндавана идут за ним следом. Krishna says, I'll go now. Снова и снова Кришна говорит, я пошел, я иду, у меня дела. And again, Mother Yashoda, Nanda and the others, they say, we'll go with you. И снова Яшода и Нанда говорят, мы с тобой тоже пойдем. And Krishna's friends are rolling their eyes in their head. И у друзей Кришны глаза вылезают на лоб, когда они слышат это. Finally, somehow Krishna and the boys managed to get away. Так или иначе, как-то Кришне с его друзьями удается от них сбежать. And Vishwanath Chakravarti Thakur describes in a very beautiful verse what happens at that time.
Вишванати Кроваль Такур в очень красивом стихе описывает, что при этом происходит. Тешам джисо вешмату, свасва вашма бир эва, санскрити васан мукто памасте вишан. When Krishna went to the forest, he was thinking to himself, когда Кришна отправился в лес, он думал, that they all feel very sad when I'm leaving. Они все очень расстраиваются, когда я ухожу. So let me take their minds with me. Поэтому давай-ка я заберу их сердца с собой. But the Brijabasi's eyes, they were also thinking, но при этом глаза Бриджбаси думали, what thing other than Krishna do we have to look at? А на что нам еще смотреть, кроме как на Кришну? And so the Brijabasi's eyes also followed Krishna. Поэтому глаза также пошли за ним. And so in this way the Brijabasi's, after Krishna left, they went back to their homes. Like liberated souls who just maintain their bodies as an external custom. Поэтому бриджбаси, которые вернулись домой после того, как Кришна ушел, они вернулись как освобожденные души, которые просто поддерживают свое тело по привычке. Krishna is a great thief. Кришна великий вор. Кришнадас Кавирадж Госвами describes. Кришнадас Кавирадж Госвами говорит: Гокулайр Гокулам Нинье Гокулам Гокулайр Харан Гокулам Гокуластринам Гокулайр Гокулешвараха. The Lord of Gokul, повелитель Гокулы, drove his cows, also means Gokula. Вел стадо своих коров, которые тоже называются Гокула. As he entered Gokul, когда он вошел в Гокулу, stealing the senses of the young girls of Gokul, украв все чувства юных девушек Гокулы, and the eyes of the people of Gokul, и глаза всех людей Гокулы. Once there was one young girl in Braj who had just gotten married. Однажды во Врадже была юная девушка, которая только что вышла замуж. And she was staying at her husband's house with her mother-in-law and sister-in-law. Она жила дома у своего мужа с свекровью и невесткой. And one day, many people in Braj were very excited, saying, "Hey, Krishna's coming! Krishna's coming!" Однажды она услышала, как люди во Врадже выбегают, и все говорили: Кришна идет, Кришна идет. So all the young ladies of Braj, they went outside their houses to see Krishna. Все девушки Враджа высыпали на улицу для того, чтобы увидеть Кришну. And this newly married girl, she said, "I also want to go." И эта молодая жена тоже сказала: "Хочу отправиться туда же." They told her, "No, no, that's very dangerous." А свекровь сказала: "Нет, не ходи туда, это очень опасно." Because this black snake is coming. Потому что там идет эта черная змея. And if you're bitten by this black snake, that's a terrible poison he has. И если эта черная змея укусит тебя, то ты отравишься. So you're not allowed outside. Поэтому мы не разрешаем тебе выйти на улицу. And they locked the door. Не закрыли дверь. So she was very unhappy. Она очень расстроилась. But there was a crack in the door. Но в двери была щель. So she was looking out through that crack. И она смотрела сквозь эту щель. Krishna knows the mind of his devotees. Кришна знает, что творится в сердце его преданных. So as he was going along, he was herding the cows and calves. И пока он шел, он пас, то есть гнал стадо коров и телят. Suddenly Krishna grabbed the tail of one of the calves and twisted it. Тогда Кришна схватил за хвост одного теленка и скрутил этот хвост. And as if on Krishna's order, then the calf ran exactly to the doorstep of that house. И как по приказу Кришны, этот теленок помчался прямо туда, к крыльцу этого дома. And then Krishna went there. И Кришна побежал за ним.
And that newly married girl saw Krishna. И эта только что вышедшая замуж девушка увидела Кришну. So beautiful. О, какой красивый. Krishna smiled at her. Кришна улыбнулся ей. And he went away. И ушел. And a few minutes later, her mother-in-law and sister-in-law, they opened the door and came back inside. Несколько минут спустя ее свекровь и невестка зашли обратно, открыли дверь и зашли обратно. And they found that Brajabadhu, that newly married girl of Braj, standing there like a statue. И они увидели эту Брадживаду, только что вышедшую замуж женщину, которая стояла там, как застыла, как статуя. Oh, she's been bitten by that snake. О, похоже, эта змея все-таки укусила ее. So they tried to give her some other activities to bring her mind back to normal. Они попытались занять ее чем-то, чтобы она вернулась в свое нормальное состояние. They said, "Here, you churn some butter." Они сказали, пожалуйста, давай взбивай масло. But something had happened to that girl. Но что-то случилось с этой девушкой, женщиной. And although her body was there, her mind was no longer there. И хотя тело ее было там, ум был в другом месте. So she took the churning rod and bucket or whatever, and she put some mustard seeds in it. Она взяла мутовку и горшок для взбивания масла и вместо йогурта насыпала туда горчичных семян. It should have yogurt, but she put mustard seeds. Вместо йогурта она туда горчичные семена положила. Because she really wasn't there. Потому что она непонятно где была. And she started to churn the yogurt. И она стала взбивать этот йогурт, так называемый. But there's no yogurt. Но йогурта нет. It was just making a terrible noise of the mustard seeds. Просто страшный шум от этих горчичных семян. They said, "Hey, what are you doing, crazy woman?" Они сказали, что ты делаешь, сумасшедшая? So they gave her a bucket. They said, "Here, go get some water from the well." Они дали ей ведро и сказали, принеси ведро воды из колодца. And then her sister-in-law gave her her baby. You also take care of the baby. И одновременно ее невестка дала ей своего маленького ребенка, чтобы она посмотрела за ним. So she went out to the well and started lowering the bucket to get water. Она отправилась к колодцу и стала опускать ведро в этот колодец, чтобы зачерпнуть воды. Her mind wasn't there. Но ума у нее толком не было. Because her mind and her heart had been stolen. Потому что у нее украли ум и сердце. So instead of tying the bucket to the rope, she tied the baby to the rope. И поэтому вместо того, чтобы привязать к веревке ведро, она привязала ребенка. And she started lowering the baby down into the well. И стала опускать этого ребенка в колодец. And people started shouting, "Hey, what are you doing? Stop!" Люди закричали на нее: "Ты что делаешь, сумасшедшая?" Mad woman. Сумасшедшая. She's bitten by that black snake. Ее укусила эта черная змея. So Krishna is very dangerous. Кришна опасный. And I don't know if he'll translate this properly or not, but Bhakti Vigyan Goswami Maharaj is also very dangerous. Опасен не только он, Бхакти Виган Махарадж тоже очень опасный. He told all of you, "You come here, nice Krishna katha." Но он сказал, приходите сюда, послушаем Кришна катху. And he said to you that tava katamritam tapta jivanam, this Krishna katha will give you life. И он сказал, tava katamritam tapta jivanam, эта катха оживит вас. But there's something he didn't tell you. Но он не сказал вам другого. But there's another meaning to tava-katamritam. Что у этих слов tava-katamritam есть другое значение. That tava-kata, this kata brings mrityu or death. Tava-kata на самом деле мриттам, она приводит к смерти. Maharaj is very dangerous. Очень опасный Махарадж. And this Krishna kata is very dangerous. И Кришна катха опасное дело. Rupa Goswami describes in Bhakti Rasamrita Sindhu. Rupa Goswami пишет в Бхакти Расамрита Синдху. Sankhenita sampadi dasamaskanda padyavalinam varna karnadvani patikatam anupurvyad bhavadbihi
Hamhodi Bhaparama Subadan Hanta Dharmarta Kaman Yadgar Hanta Shuka Mayamami Moksham Apyakshipitan Akshipanti. He says, be careful. Он говорит, будьте осторожны. This Krishna Katha is a very dangerous thing. Krishna Katha опасная вещь. You don't know what you're doing. Вы сами не знаете, что делать. You think you came here for a good time. Вы думали, что пришли сюда поразвлечься. But this is a very dangerous program. Но это очень опасная программа. And Krishna is a very dangerous person. И Кришна очень опасный человек. Krishna has 16 faults. У Кришны 16 недостатков. Just as there's faults in him, there's also faults in his katha. И точно так же, как у него есть 16 этих недостатков, те же 16 недостатков есть у рассказов о нем. That katha is very dangerous. Это опасная катха. So Rupa Goswami says, what are you doing listening to Krishna katha? Рупа Госвами говорит, вы с ума сошли? Зачем вы слушаете You're эту like Кришну катху? Вы похожи на этих несмышленных детей. You're letting this Krishna katha enter into your ears. Don't you know what's going to happen to you? Вы позволяете этой Кришна катхи войти в ваши уши? Разве вы не знаете, что произойдет в результате? If you listen to this Krishna katha, then you'll no longer be interested in being religious. Если вы будете слушать эту Кришну катху, вы потеряете всякий интерес к религии. In dharma, you'll have no interest in economic development. У вас не будет абсолютно никакого интереса к экономическому развитию. You'll lose all your taste for sense gratification. Вы потеряете всякий вкус к чувственным наслаждениям. And you won't even be interested in liberation. И даже освобождение перестанет вас интересовать. It's very, very bad. Очень плохо. Jiva Goswami, in his commentary, he says that this is Vyajna Stuti. Jiva Goswami в комментарии говорит, это Вьянджана Стути. Vyajna Stuti means some glorification in disguise. Это прославление в виде осуждения. And Mukunda Das Goswami, disciple of Krishna Das Kaviraj Goswami, comments. И Мукунда Дас Госвами, ученик Кришнадаса Кавираджа Госвами, комментирует. That in the verse the word dimba means child or infant. В этом стихе слово dimba значит ребенок или. It means that this katha is so powerful that even if someone doesn't have faith. Означает, что эта катха настолько могущественна, что даже если у человека нет толком веры, эта катха все равно будет воздействовать на его сердце. He says the words karna dvani patikatam, meaning travelers on the pathway of your ears. Он говорит карна двани патипатам, что значит катха, которая проходит по дорогам ваших ушей. Indicates that hearing this Krishna katha can have effect even if someone's not concentrating when they're hearing. Указывает на то, что Кришна катха будет воздействовать на вас, даже если вы немножко отвлеклись и не сосредоточены на ней. So powerful is this Krishna katha. Так могущественна эта Кришна катха. That it causes death. Что она приводит к смерти. So, I hope that all of you die. Я уверен, что вы уже все померли. That's a very cruel thing to say. Это очень жестокая вещь. I hope that you all die materially. Я надеюсь, что вас постигнет материальная смерть. And that by dying you live. И умерев таким образом, вы обретете настоящую жизнь. I hope that all of you become like that newly wedded wife. Я надеюсь, что вы рано или поздно станете как эта только что вышедшая замуж женщина. And coming here, Bhaktivedanta Goswami Maharaj has stolen your heart. И приехав сюда, Бхактивиданта Госвами Махарадж украл ваше сердце. And I hope that you don't get it back. Я очень надеюсь на то, что вы не потребуете его назад. So that when all of you leave like those movies they call them the Night of the Living Dead with the zombies.
Так что вы будете жить, как в этом фильме «Ночь мертвецов», будете жить, как зомби. We hope you all become zombies. Мы надеемся, что вы все станете зомби. And your body's moving, but your mind and your heart are kept somewhere else. Ваши тела будут двигаться, а сердца и умы будут находиться в другом месте. So this is a very dangerous thing. Это очень опасная вещь. And this is a great fault of Krishna Katha. И это страшный недостаток Кришны Катхи. It's a great fault of Bhaktivedanta Goswami Maharaj. Это ужасный недостаток Бхактивиданты Госвами Махараджа. Be careful of this man. Будьте с ним осторожны. So we'd like to conclude with a verse spoken by Kavi Karnapur from Chaitanya Chandodaya Natakam. Мы завершим стихом из Чайтанья Чандрадая Натаки Кави Карнапура. Сурадаша саевамева махима деха свабават сатур бандунам гуна дошайор апи гуне дристир на доша граха. He says that the real glory of genuine friendship. Он говорит, что подлинное величие настоящей дружбы. Is that although everyone naturally has some good qualities and some faults? Заключается в том, что хотя у всех есть свои недостатки и свои достоинства. True friends only see the good qualities. Настоящие друзья видят только достоинства. And they overlook the faults. И они не обращают внимания на недостатки. So by hearing about Krishna's so-called faults. Слушая об этих так называемых недостатках Кришны. My humble prayer is that all of our faults will go away. Я молюсь, чтобы все наши собственные недостатки улетучились. And that these wonderful qualities of Krishna, these so-called faults, will enter into our hearts. И эти замечательные качества Кришны, так называемые его недостатки, вошли в наше сердце. But be careful. Но будьте осторожны. If those things enter your hearts. Если эти вещи войдут в ваше сердце, it may spoil your life. Это может испортить вам жизнь. Испортить вам всю вашу материальную жизнь. По крайней мере, я все время об этом искренне молюсь. Шрила Прабхупада ки. Шрила Бхактивиданта Госвами Махараджа ки. Самаведа Бхактабинда ки. Гопремананди. Aditi Dukaha Prabhu Ki. Om Agyana Timirandasyam Gyanam Jana Shalakayam Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Шри Чайтанья Мановиштам Стапитам Ейна Бутале Своям Рупа Кадамахьям Дадати Сва Падантикам Вандихам Шри Гуру Шри Юта Пада Камалам Шри Гурун Вайшнавам Счам Шри Рупам Саграджатам Сахагана Рагунатам Витам Там Садживам Садвайтам Савадутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам Шри Радха Кришна Падам Сахагана Лалита Шри Вишакха Видамша, Хе Кришна Каруна Синду, Дина Банду Джагат Пате, Гопиша Гопика Канта, Радха Канта Намостуте, Тапта Канчена Гауранге, Раде Вриндаванешваре, Вришабану Сутедеви,
Pranamami Hari Priye Vancha Kalpa Tarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare И он так провещал мама вачим и мам просуптам санджиевая такила шакти дарасвадамна. Аньям шахаста чарана шравана твагадим прананнамо бхагавате пурушае тубьям. Кто-то уже плачет от расставание. Несколько дней мы провели вместе. И это большая удача для меня, как минимум. Я очень благодарен организаторам этого ретрита за то, что они дали мне эту возможность. Этот ретрит хорош тем, что, как и все остальные ретриты в сознании Кришны, что он дает нам новый опыт. Наша жизнь меняется по мере обретения нового опыта. Что бы мы ни встретили в этом мире, чтобы понять это, мы всегда прибегаем к тому опыту, который у нас уже есть. Если мы читаем какую-то книгу, то мы читаем ее, хотя нам кажется, что мы читаем ее, как она есть. На самом деле мы читаем ее сквозь призму опыта, который у нас есть. Мы соотносим все то, что сказано в этой книге, с тем реальным, конкретным опытом ощущений, которые есть у нас. И, соответственно, понимание того, что написано в книге, очень сильно зависит от того, какой опыт у нас есть. Есть люди, которые читают Бхагавад-гиту и ровным счетом ничего не понимают. Они скользят глазами по тем же самым строчкам, читают те же самые стихи, переводы, те же самые объяснения и ровным счетом не могут никак понять, о чем там идет речь, по одной простой причине, потому что у них нет даже маленького опыта того, о чем там говорится. И так как этого опыта нет, то, соответственно, у них нет никакого понимания, они захлопывают в негодовании книгу и кладут ее на полку. И через 15 лет они снимают ту же самую книгу случайно с полки, начинают читать, и вдруг они понимают, что-то тут есть. Мы знаем этот феномен, он наверняка происходит с нами в жизни. Наше понимание не только книги, но и всех событий нашей жизни, всего того, что происходит с нами. А наша жизнь — это тоже книга, книга, которую пишет Кришна. Наша судьба, наша история — тоже Кришна. Иногда мы полностью вообще не понимаем, что с нами происходит. Мы не понимаем смысла всего этого. Мы полностью запутались. Мы не понимаем, почему с нами произошло это несчастье или другое несчастье, или еще что-то такое. Но автор этой замечательной книги понимает. И он потихонечку дает нам какой-то другой опыт с тем, чтобы наше понимание углубилось. К
Кришна самый поразительный учитель. Он Адигуру, изначальный учитель. И все то, что он делает, чтобы научить нас чему-то. Он устроил весь этот большой мир. И этот большой мир — школа, большая школа, где большая часть из нас остается на второй, третий год. Но, тем не менее, потихоньку-потихоньку, оставаясь на второй, третий год, даже самые тупые люди, если они долго остаются в классе, если учитель хороший, то что-то до них доходит. Однако и Кришна не просто устроил этот мир как большую школу. Кришна создал огромное количество священных писаний. И в этих священных писаниях он пытается объяснить нам, для чего создан этот мир, чтобы мы поняли, что происходит с нами. Кришна учит нас постоянно. И скорость этого обучения, еще раз, очень сильно зависит от того опыта, который мы обретаем. Почему люди так плохо учатся? Почему до них так плохо доходят уроки Кришны? По одной простой причине. Почему ученик плохо учится в школе? Потому что он рассеянный. Он не может сосредоточиться на том, чему ему учат. Его ум где-то в другом месте. Как Мадхавананда Прабху только что сказал, его ум не там, не на тех уроках, которым его пытаются научить. И этот рассеянный ум, он не позволяет человеку ничего понять. Ему приходится проходить снова одни и те же уроки. Просто потому, что он не выучил этот урок. Мы знаем, что в нашей жизни происходит примерно то же самое с нами. А в нашей жизни мы проходим одни и те же уроки снова и снова и снова. Одни и те же ситуации. Мы попадаем, наступаем на те же самые грабли, они бьют нас. Мы потираем ушибленный лоб и делаем еще несколько шагов и наступаем на те же самые грабли. По очень простой причине, потому что Кришна нам дает уроки, но мы, глупцы, не берем эти уроки. По как раз этой причине, потому что мы не можем сосредоточиться на том, что дает нам Кришна. И такого рода ретриты, их основная задача в том, чтобы помочь нам сосредоточиться, даже несмотря на то, что мы не хотим сосредотачиваться. Чтобы создать такую ситуацию, в котором наш ум будет погружаться куда-то глубже, рассказы о Кришне, и, погружаясь глубже, даст нам новый опыт. И когда мы обретем этот новый опыт, наша жизнь станет другой. Я начал с этого. Я сказал, что наша жизнь меняется, а восприятие нашей жизни нами меняется по мере того, как мы обретаем какой-то новый опыт. И я очень сильно надеюсь на то, что ваша жизнь никогда не будет прежней. Что, разумеется, можно было провести эти несколько дней в ожидании просада. Может быть, некоторые из вас пользовались этой возможностью. Но если по-настоящему, как Вацлав Прабху вначале сказал, деньги-то заплатили, но надо же, чтобы не напрасно было. Раз деньги заплатили, надо же как-то пытаться. Я очень благодарен Вацлаву Прабху за то, что он провел этот семинар, помогая вам обрести новый опыт, заставляя как-то более глубоко погружаться в то, что вы слушали и думали. Вот. И еще раз, смысл всех этих ретритов только в одном, чтобы наша жизнь поменялась, чтобы наша жизнь приобрела другое качество.
Наука бхакти – самая сложная наука. Как один поэт, он очень хорошо сказал, что убивать очень легко, эксплуатировать других очень легко, любить очень сложно. И он привел пример, когда Кришна убивает, он пользуется одним пальцем. У него есть специальный палец, он поднимает этот палец, Сударшина чакра начинает вращаться вокруг этого пальца. Одного пальца достаточно, чтобы кого-то убить, проблем нет. Сударшина чакра — это чакра его времени. Кришне нужен всего-навсего один палец. Чтобы играть на флейте, ему нужно 10 пальцев. Меньше никак не получается. Иначе говоря, делать даже для Кришны. Убивать легко, любить очень сложно. Песни его флейты — это песни его любви. И это самая сложная вещь. Самая сложная наука, которая есть, это наука любви. Это очень, очень сложно. Вот. И мы здесь все ученики в этой школе любви, которую открыл Шрила Прабхупада. И кто-то из нас отличник, учится на одни пятерки, как Адити Дукаха Прабу или Мадхавананда Прабу. Кто-то хорошист, кто-то в основном на троечке учится, кто-то двоечник. Но так или иначе, мы все пришли сюда для того, чтобы научиться любви. И когда любовь, даже тень любви войдет в наше сердце, наша жизнь станет другой. Люди будут относиться к нам по-другому. Когда у человека есть подлинная любовь, люди тянутся к таким людям. Потому что любовь — это энергия самого Кришны, а Кришна — всепривлекающий. Если у человека есть даже некое подобие любви, он становится в высшей степени привлекательным для всех. Люди хотят быть рядом с ним. Когда у человека нет любви, он сам грустный, он сам печальный, он сам в депрессии все время. И кто хочет быть рядом с человеком, который в депрессии находится? Никто не хочет. Все люди убегают от такого человека. Если у человека есть любовь, он счастливый. Люди хотят напитаться этой энергией счастья. А жизнь, иначе говоря, человек, у которого нет любви, он на все обижен. Он все время смотрит из-под лобья. Все плохие. Я часто рассказываю историю, которая произошла, когда я делал дипломную работу в университете. У нас была толстая, ленивая лаборантка, которая приходила в нашу лабораторию, и она должна была там как-то подготавливать, все помогать, но она сидела, она ставила большую колбу. Это любимое развлечение всех лаборанток — на горелку. Колба закипала, она заваривала в ней чай. И целыми днями, глядя в окошко, сидела и пила чай. И однажды там все эти дипломники, они бегают что-то, им нужно, они торопятся. Она смотрела на них, смотрела. Потом с таким чувством произнесла: «Какие же все противные!» Так искренне это произнесла. Я до сих пор помню выражение ее лица и интонацию, с которой она сказала: «Какие же все противные!» Так она... Я очень сильно проникся, так сказать, ее состоянием. Если человек смотрит на этот мир именно с таким взглядом, какие все противные, то, соответственно, люди будут убегать от него. Если он просто смотрит с обидой, с
через призму каких-то своих проблем на этот мир. Никому такие люди не нужны. Никто их не любит. Но человек, наделенный даром любви, он делает, он сам счастлив, он делает счастливыми других. И мы пришли сюда, чтобы чуть-чуть научиться этой любви и помочь другим обрести любовь. Как я уже сказал, Сила Прабхупада, он основал эту школу любви, высшую школу любви. Или как Сила Гаур-Говинда Махарадж, учитель Мадхавананды Прабху, говорил, что мы открыли в Бхубанешваре школу слез. И любой, кто хочет научиться плакать по Кришне, может прийти сюда, в эту школу слез, и учиться здесь. А мы здесь, в этой школе, и Шрила Прабхупада говорит одну очень важную вещь, открывая эту школу. Он заложил в основании этой школы очень важный принцип. Этот принцип лежит в основе всех традиционных школ в Индии. Когда есть один учитель, и у него много-много учеников, и старшие ученики учат тех, кто младше, те, кто чуть-чуть младше, учат тех, кто еще младше, и так далее. Сам Шрила Прабхупада объяснял этот принцип подробнейшим образом. Он говорил, что чтобы учиться как следует, каждый ученик должен учить других. Что бы я ни понял в этой школе, даже если это совсем немножко, я должен попытаться научить этому других. Таким образом, один учитель может иметь очень много-много учеников. Сила Прабхупада, открывая свою школу, традиционные школы называются толами, тол. Открывая этот свой тол на Западе, он учил нас этому принципу. Научились чуть-чуть, идите учите других. Хотя бы чуть-чуть поняли, идите учите других. И на самом деле это принцип, который также лежит в основе обучения в школе Кришны. Сам Кришна говорит об этом. Мне хотелось привести этот стих из третьей песни Шримад-Бхагаватам, который связан с семинаром, который я давал небольшим. Татхоу пачи... Как там? Фью. Сураганай хридипада кама. Ва, вылетел из головы. Нати просидати татхо почитапа чараэр. В этом стихе сами полубоги говорят: на ати просидати татхо почитапа чараэр. Кришна не очень доволен на ати просидати, не очень доволен упочита упачараэр. Когда ему полубоги «Радитах сураганайр хриди бада камайр», когда полубоги сураганайр поклоняются ему «Радитах» с помощью самых лучших, изысканных вещей, предлагают ему что-то, дают ему что-то, Кришна не очень этим доволен. Почему «Хриди бада камайр»? Потому что он знает, что у них в сердце находится. В сердце у них кама. И он знает, что они поклоняются ему неискренне, они поклоняются ему, потому что они хотят получить что-то взамен. Такого рода фальшивое поклонение не доставляет никакой радости сердцу. Но дальше он говорит очень важную вещь. Яхсарва бута даяя сад алабья яйка. Нана джанешву пахитах хриддиантаратма.
Он говорит, что и это милость. Тут говорится о трех категориях людей. Первая категория людей поклоняется Кришне с этими корыстными желаниями в сердце. Вторая категория людей, полубоги здесь называют их асат. Это люди, которые отвернулись от Кришны, которые полностью сосредоточились на чем-то временном, на невечном. Ну и, в принципе, до какой-то степени это первая категория полубоги, которые поклоняются ему с материальными желаниями, она промежуточная. Есть категория людей, которые полностью сосредоточены на асат, на временном, на невечном. И там говорится «Яхсарва бута даяя асат». «Дая-я асад алабья-эйка». «Дая» или «милость Кришны», которую он хочет пролить на всех, он никогда не дает людям, которые сосредоточены на асад. Они никогда алабья. Эти люди, которые сосредоточены на асад, не могут получить эту «даю» или «милость». Для них она полностью доступна, недоступна, закрыта. Эти люди никогда не получат никакой милости, хотя как бы он готов дать эту милость всем. А те, кто поклоняются Кришне с материальными желаниями, наати просидати, он не очень ими доволен, но в принципе иногда периодически им перепадают крошки его милости в виде каких-то материальных подачек. Но там говорится «нанаджанеш», «эка нанаджанеш авахита хриддья антаратма». Но эта милость, она дается людям, которые понимают, что Кришна находится в сердце каждого живого существа. И понимая, что Кришна находится в сердце каждого живого существа, они испытывают сострадание и пытаются объяснить людям, что милость Кришны с ними, что Кришна находится в их сердце. Иначе говоря, в соответствии с этим стихом, есть единственный человек или единственная категория людей, которая по-настоящему является сосудом или восприемником милости Кришны. Это те, кто пытаются проповедовать другим. Даже если мы поняли что-то совсем небольшое в этой школе любви, наша обязанность — передать это другим, понимая, что Кришна находится в сердце каждого живого существа. И если мы будем делать это, тогда милость Кришны придет к нам. В этом нет никаких сомнений. В этом стихе подчеркивается, только эти люди, эка, только они могут по-настоящему почувствовать, что значит милость Кришны. Иначе говоря, а что такое милость Кришны? Это способность любить. Наша способность любить будет возрастать в нашем сердце снова и снова и снова по мере того, все больше и больше и больше, как мы будем участвовать в этой миссии сострадания. Если мы хотим закрепить эти уроки, которые мы получили здесь, мы получили тут новый опыт, это замечательная вещь. Но если мы хотим, чтобы этот опыт остался, очень важно, так или иначе, хотя бы чуть-чуть поделиться этим опытом. Насколько это возможно? Насколько мы можем попытаться дать этот опыт другим ученикам, понимая, что каждое живое существо, все живые существа, Кришна находится в их сердце. Что нет ни одного живого существа, в котором не было бы Кришны. Все связаны с Кришной. Если мы будем глядеть на мир именно таким образом, этот мир, школа Кришны, где мы можем быть проводниками Его милости. Он хочет дать свою милость. Он понимает, что люди отворачиваются от этой милости. Есть люди, которые, чьи сердца практически наполнены материальными желаниями, и туда очень сложно эту милость поместить. Есть люди, которые вообще полностью перевернули свое сердце и задней частью обращаются к милости Кришны. Если горшок поставить
вверх ногами, то туда при всем желании ничего не нальешь. Эти люди, Кришна пытается им дать милости, они к нему филейной частью повернулись задом и воспринимают от него это все. Но если человек так или иначе, понимая это, получив хотя бы небольшую милость Кришны в виде новых мыслей, новых ощущений, новых эмоций, новых желаний сделать что-то, пытается помогать другим людям обрести эту милость. Это самый лучший способ того, чтобы милость Кришны всегда была с ним, чтобы он не утратил ее. Вот, и если есть смысл о чем-то говорить нам на прощание, так это о том, как не забыть об уроках, которые мы получили. Если мы хотим сохранить эти уроки, то есть один единственный способ. Как мне вчера рассказывали историю, Чертхамаи пришла со своим мужем, он дальнобойщик, ездит там, он проповедует своим коллегам-дальнобойщикам. Мы знаем, дальнобойщики не самый благодарный материал для проповеди. Люди, там, человек, которому он проповедовал, жалуется ему. Говорит, вот курить бросил, собака померла. Сейчас пить брошу, жена, наверное, помрет. А потом, говорит, а потом что останется? Останется только взять бубен и Хари Кришна петь. Ничего другого. Никаких. Ничего другого не останется. Могущество, милости, силы. Спасибо вам за эту историю. В любом случае, у вас уже другого выхода нет, только бубен. С бубном на улице. Кришна петь. Спасибо большое. Сила Прабхупада ки. Hare Krishna. Спасибо, Махарадж. Я думаю, очень важно то, что вы сейчас услышали, поскольку, в общем-то, призыв, он простой, а не просто раз в году или два раза в году приезжать на ретрит и заниматься духовной практикой. Смысл заключается в том, чтобы получить этот вкус и унести его с собой, и чтобы каждый день наш был ретритом. Не то чтобы мы три дня занимались ретритом. Это, к сожалению, не поможет. Это, ну, как бы, духовная жизнь — это не дешевка. Кришна не дешевка, говорит Сила Прабхупада. Для того, чтобы произошли внутренние перемены, нужен ретрит каждый день. Каждый день должно быть обновление сердца, каждый день должно быть наш поиск. Как, например, если вы поднимаетесь в гору, то останавливаться нельзя. Вы можете чуть-чуть передохнуть, потом снова идти. Но если вы останавливаетесь, то у вас появится желание спуститься вниз. Поэтому...
поэтому лучше не останавливаться, лучше идти дальше. Тогда это будет вдохновлять, потому что от финиша будет все меньше и меньше. И вы будете думать, вот-вот, еще немножко. И это будет вдохновлять идти дальше. Духовная жизнь действительно это не дешевка. Шрила Прабхупада не принес нам какую-то там формальную религию. Но он принес, ну, в действительности очень возвышенный путь. Это путь любви. Махарадж сказал, что он самый сложный. Да, он бхакти – самый сложный процесс. Хотя в то же самое время самый простой. Мы видим, что, ну, технически ничего сложного нет. Правильно? Несложно петь Харе Кришна, несложно принимать прасад, несложно общаться с преданными. Сложно немного другое. Вот это вот свое «я» оторвать, ложное. Сложно осознать, ну, какие-то важные духовные истины. Потому что часто, ну, мы можем оставаться в сознании Кришны, но при этом воспринимать это как совершенно нечто, ну, обычное. Какой-то материальный процесс. Это может быть, это чаще всего происходит. Когда однажды я давал лекцию, это было очень давно, тогда мы все были фанатики. И мы проповедовали очень-очень. Меня поразило то, что я, ну, как бы увидел, то, что, ну, услышал, вернее. Я говорил обычные вещи о том, что такое материальное тело. И раньше мы говорили о том, какое у нас отвратительное материальное тело. Что это кожаный мешок с костями и другими неприглядными материальными элементами. Сейчас мало кто об этом говорит. Чтобы не расстраиваться. Но раньше мы все время об этом говорили, чтобы расстраиваться. И когда дошло время до вопросов, один преданный поднял руку и говорит, ну вот как я должен смотреть на Матаджи Гангу, как на мешок с костями? Я хотел... Для меня это был шок, на самом деле. Потому что я посмотрел на нее и думал, неужели он... Он же вроде говорит Матаджи Ганга, но Ганга вроде духовное имя. Я говорю, ну, вы же-то... О душе говорите, вы говорите духовное имя, а подразумеваете материальное тело, да, это совсем не Матаджи Ганга, мешок с костями, это там Марина какая-нибудь, там, или там Ирина какая-нибудь, ну или Вася там. Вы что думаете, что это духовный учитель, он просто меняет материальное имя на какое-то другое и материальное имя, что ли? У материального тела имя осталось то же самое. В паспорте можете посмотреть фамилия, имя, отчество. Но Ганга Деви Даси – это духовное имя. И как духовная душа, она прекрасна. Вы должны смотреть на нее как на душу, а не как на тело. И очень часто мы как бы называем друг друга, но смотрим и думаем, ну вот он, да, голубоглазый, там, лысый шикхай. И так далее, и так далее. Мы смотрим на внешние вещи. Но так ничего не меняется в жизни. Потому что, ну, восприятие наше, оно останется материальным. Вначале мы должны хотя бы научиться видеть глазами шастр. Глазами знания. Тогда мы сможем
хоть иметь какое-то визуальное внутреннее представление о том, что такое духовная жизнь, да, представлять себе о том, что, что такое душа, что духовная жизнь, она за пределами материи находится. И что мы все вечные души. И что Кришнадас — это совсем не голубоглазый какой-нибудь с прямым или кривым носом. Для этого нужен ретрит, для этого нужны встречи, где мы будем обсуждать духовные истины и по-другому смотреть на духовную жизнь, чтобы происходило преображение внутреннее. И это преображение, оно должно стать интенсивным для того, чтобы произошли перемены. Для того, чтобы произошли перемены, мы должны стать живыми в духовной жизни, активными, совершать служение постоянно. Потому что естественный плод слушания, мы вчера говорили об этом вечером, это служение, сева. Если вы внимательно слушали на этом ретрите, это означает, что у вас появился энтузиазм сделать что-то для Кришны и для преданных. И на следующем ретрите вы уже будете служить преданным, что-то делать для них, раздавать просад, готовить просад, делать гирлянды для Махараджа, для божеств, для Шилы Прабхупады, делать служение, потому что естественное следствие нашего слушания шраванам является севая служение. У нас появляется энтузиазм служить. Но если у нас нет энтузиазма служить, что означает, что я ничего не услышал. Я просто прослушал. Поэтому большое спасибо всем организаторам фестиваля, ретрита, всем, кто служением занимался, кто готовил просад, кто чистил овощи, кто гирлянды делал. Они поняли, что такое слушать. Вот. И давайте все их в сердце поблагодарим и благословим, чтобы они, чтобы это служение, оно никогда не останавливалось. Кришна об этом же говорит, когда обращается к гопи. И он говорит им, что я не способен вам отблагодарить. Ну, как бы что-то взамен дать. Я не могу просто. Почему? Потому что, бхакти, когда вы служите, да, если вы думаете, что кто-то вам служит, и вы ему там дадите пожертвование, то вы долг отдали, это заблуждение. Некоторые думают, что вот они пришли на ретрит, послушали Махараджа и потом дали ему пожертвование, то они отдали долг. Это иллюзия вообще. Все равно, что вам дают бхакти, да, вам дают любовь, а вы отдаете деньги. Возможно ли такой обмен вообще? Это несовместимые вещи, правильно? Это, конечно, ваша благодарность. Но для того, чтобы долг вернуть, нужно, возможно, это только через бхакти. Вы не можете по-другому долг отдать. По-другому долг не отдается. Если кто-то получает бхакти, получает любовь, то он должен вернуть это только через бхакти. И точно так же мы не можем вернуть долг Шиле Прабхупаде по-другому, если мы не будем проповедовать. Шрила Прабхупада принес нам чистое бхакти, и он из сострадания к нам столько всего перетерпел, да, столько всего сделал, да, в своем возрасте. И он проповедовал, и он говорил: проповедуйте.
Почему? Потому что его наставление, это, в общем-то, ну, как бы для нас возможность следовать его наставлению, это для нас возможность вернуть свой долг. Шили Прабхупаде. Для того, чтобы не остаться в долговой яме, нам нужно проповедовать, давать другим ту же самую любовь, которую Шрила Прабхупада давал нам. И точно так же мы можем вернуть долг духовному учителю, если мы будем точно так же, как и он нам проповедует, проповедовать другим. Также Кришна, когда Кришна понял, что он по-другому долг отдать не может гопи, он решил стать преданным. И когда он пришел как Чайтанья Махапрабху, он стал возвращать свой долг. По-другому у него не получилось отдать долг. Сила Прабхупада ки джай. Небольшой комментарий. Адити Духа Прабху сказал, что если мы лезем в гору, то не нужно останавливаться. И чем дальше лезешь, тем больше энтузиазма, потому что знаешь, что вершина ближе и ближе и ближе. Я просто на всякий случай хотел вам сказать, любой, кто ходил в горы, знает, что когда доходишь до вершины, видишь, что там другая вершина, на которую надо снова собираться. Так что, как говорил Мадхавананда Прабху, будьте осторожнее. Страдания, видите, везде проявляется, не сбивает, а еще передумает. Спасибо, да, всем. И, конечно, Адити Духа Прабху сказал, уже призвал нас поблагодарить, кто так или иначе помогал пройти всему этому мероприятию, этому общению, вот, и нашему проживанию и слушанию. Есть три вида благословений, которые можно получить или передать через взгляд, сердце или речь. И, конечно, следуя этому призыву, мы уже передали в своем сердце, но можем передать еще и вачка, то есть то, как-то прославить, сказать, как мы обычно говорим, харибол, да, там. Так в Литве, да? Благословляют. Поэтому дело в том, что, конечно, своим спасибо не говорят. Ну, да, ну, как сказать, мы служили, а вы нам помогли, спасибо вам. А в чем вы служили? Мы вроде тоже как-то все служили. Поэтому своего рода это не так, что мы кого-то поблагодарим и что-то делали, но и вдруг кого-то не назовем, правильно? Ведь кто-то смиренно что-то делал вот так вот, и даже имени могли не узнать. Ну, можно помочь? Ну, давайте. А кто вам помогал? Ну, добрая душа какая-то. Поэтому мы вот в своем сердце на всех распространим, как-то оно там все найдет свое, да? Это, но тем не менее мы не можем обойти без конкретных имен, хотя бы, скажем так, а по лидерам департаментов мы сейчас отметим, и вся его команда будет прилагаться, да? Хорошо? Тогда у нас божество, вот мы любуемся, такое красивое украшение кругом, вот, Матаджи Калинди Девидаси, но так вот интересно, вот с цветами такая вот идея, я вот даже смотрел тоже и фотографирую, как-то перенести, получится интересно, такие гирлянды были украшены, вот такой весь фон цветочный, ну вот как Вриндаван, да, вот божеств. Хари Кришна. А,
Вот, а брахмачари, вот Анандавартаны Прабху, я так понимаю, команда, да, была? Они вот пуджарили, ухаживали, одевали, разные одежды были, да? Заметили вообще? Вот это преданное такое, команды преданные Господа Джаганатхи, Хариво! Вот. Ну и, конечно, мы бы голодное брюхо к учению глухо. За прасад отвечал, значит, Вайшнава Сева Прабху и Чандра Канти Девидати и их команды. Харибо! Раздача прасада Пранат Прабху. Харибо! И его команда. Харибо! А стирка, глажка — это Житартхи Девидаси и ее помощницы. Харибо! Ну, нельзя не упомянуть о уборке. Такой чистота и порядок, такое воодушевление. Кришна Према Рупа Девидаси Харибо. Ну и вот, что важно и останется с нами надолго, это служение таких преданных, которые тут все снимают, записывают и озвучивают, да? Поэтому Дамодара Прабху Харибол. Он, ну, реально никто не знает, когда он спал ли он вообще, потому что когда уходили, он сидел, а когда приходили, он тоже уже сидит. Ну, вот такое у него было четырехдневное бдение. Рада Махан и Гауравани Прабху Харибол. Так. А вот, да, а Агапаштами Девидаси, вот она вот непосредственно вот, не, вот это вот дизайн украшения она делала. Харе Кришна, Харе Бо. Простите, если кого-то вот не упомянули, но есть преданные, которые очень благоговеют и трепещут вот это, потому что очень переживают, смогли ли они, ну, послужить, не обидели ли кого-то, все ли хорошо. Это организационный комитет, вот. Очень волнуются, и их именно тоже мы произнесем вслух. Вот. Шьяма Гаури Девидаси. Арибо! Она говорит даже так. Ну, вы же там скажите, о чем говорили лекции. А то я, ну, так всего слушания, что даже не знаю. Вот послушает потом. Ну, как говорится, вот благословение, да, если передаем, то вся реализация по милости может пройти. Истории эти известны. А Ямуна Павани Девидаси Харибо! Рада Махан Прабху Харибо! Ну и смиренный Пранат Прабху. Все, спасибо большое. Жалко, что заканчивается. И самое главное, что действительно жаль, что эта вот возможность сотрудничать и служить, она закончилась. И нужно ждать теперь долгих 2 года, пока мы закончили этот проект. И с нетерпением ждем, что новый проект... И ждем наших гостей. Хари Кришна. А. Киртан. Мадхавананда Прабху принес немного нирмали. Нирмали — это сухой рис, который Махапрасад, который предлагался Господу Джаганатху. Преданных есть обычай брать, они могут брать его в путешествие. Обычно они кладут одну рисинку в еду, и вся еда превращается в маха-маха-прасад Господа Джаганатхи. Он готов вам дать несколько рисинок, чтобы еще несколько дней вы ели только один маха-маха-прасад Господа Джаганатхи. Подходите, пожалуйста.